Мою сумку, Риночка, возьми. Что-то надо
Ваши аплодисменты.
Ребята, не-не-не, он обиделся, он не хочет никуда идти, он сказал, что он никуда не пойдет. Но кто так зовет Деда Мороза? Он целый год шел к вам по снегам. Сегодня, а за моим окном кружила белая метель. Она легко ворвалась, но мы распахнула дверь, и словно ангел.
Снежинка в синей шубке и Снегурочкой зовусь. С Новым годом вас поздравлю, от души повеселюсь. Все, кто не уснул на стуле под бокалов перезвон, приглашаю окунуться в новогодний марафон. Не беда, что завтра память будет словно снег бела. Взялся так верши с размахом новогодние дела. Наступает Новый год, не потоп и не развод, просто бурное веселье, песни, пляски, хоровод. Пить до дна, гулять в разнос. Где ж ты, Дедушка Мороз? А где ж дедушка? Ой, подарки складывали вместе. В сани с запряженными оленями садились вместе. Он еще по дороге песни пел, шутил, веселился, морозил что-то там, морозил. Он у нас шутник такой, ой, Мороз Иванович. Ой, где же он мог подеваться? Без него же Новый год не Новый год. И праздник не праздник. Может, поможет, помогите мне, дорогие гости. Давайте-ка позовем Дедушку Мороза. Может, он услышит нас и придет. Давайте, 3, 4. Дедушка Мороз! Дедушка Мороз! Не-не-не, ребята, кто как вы кричите, останется Снегурочка, нет, не придет. Афуа, покажите, как мы умеем веселиться! 3, 4. Дедушка Мороз! Заждались? Засиделись? Хо-хо-хо! Ну, давайте, давайте, подвигаемся немножко! Что, вам-то сегодня ничего не дадут? Ого! Что сидим? О-хо-хо-хо! Ой, С Новым годом! Поздравляю всех друзей! Поздравляю всех гостей! Был у вас я год назад! Снова видеть вас всех рад! Подросли! Большими стали! А меня-то вы узнали? Ха-ха. Ой, дедушка, Я так переживала за тебя, такое? Дедушка. Думала, ты пропал. А то без тебя и Новый год не Новый год, и праздник не праздник. Ну, конечно. Конечно, я засмотрелся. На кого? Или на что? На елочку. На елочку? Да. Где ж ты их тут увидел? Елочка там такая, как в кино. Ух ты. Там иголки. Вот какая елочка. Ну? Дедушка, да это же, наверное, пальмы ты видел. Пальмы? Мы с тобой в Израиле. Ничего не понимаю, правда? Пальмы это, когда банан идет наверху. Наверху? А вокруг мартышки. Прикольно. Обезьяны. Ага. Это пальмы. Понятно, дедушка. Вот нам бы одну такую. Нет, нет, не мартышку. Вижу, улыбнулась. Да? Нам бы такую елку. Куда мы, север? Да? Да, дедушка. Ну что, готовы к веселью? Готовы? Здесь готовы. А вот там вдали я вижу, не готовы. Ну что? Не жарко! А? Может быть, немножко разойдемся, чтобы и там видно было, и тут видно было. Дедушка, давай-ка мы на подиум, а? На подиум? Чтобы нас было видно.
Ну давай, поднимем. А где тут у нас? Ах, Фенечки. Ох, это все. Возраст. Вот она мне все. Дед да дед. Дед да дед. Что за фамильярность такая? А? Ой, дедушка. Я ты... молодой. Да. Я для себя. Не поздний, молодой. Вечно молодой. Он от скромности не растает. Конечно. Не растает дедушка у нас. Какая скромность. Трудно быть скромным, когда ты лучший. Шучу. Ну что, ждете Новый год? Ждете чудо? Подарки давай! Подарки давай! Да, вы же не отработали. Это вот за стол администрации за подарками. Да, там дают. А мы подарки. Мы подарки делаем. Вот сейчас какой подарок сотворим. Дедушка, Новый год? О, а я тогда люблю. Веселья должно быть много-много. Так новый... А что ты любишь Новый год делать? О, я играю. А что? Давайте поиграем в игру. Какое слово? Юга. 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 Кто-то не хочет давать правду. Да, кружится, все, маленькая. Браво! Аплодисменты. Ну-ка, в студию! Давайте дадим аплодисменты! Эх, что-то зал получишь! Ну, а вы что засиделись? Песен не знаете? Забыли меня? Приятного аппетита! Ой, сейчас, да. А вы? Дедушка! Все в работе? Все для отдых? Аллилуйя! Дедушка, где поздравь, ты потерялся? Поздравь, дедушка меня! Наталья! Поздравь! Наталья хочет, чтобы ее поздравили с Новым годом! Дед Наташ, с Новым годом! Дедушка, давай не расслабляться, давай. Второй конкурс! Внимание на экран! Сейчас. Заполните фразу! Да, надо заполнить и пробить эту фразу, давай-ка! Фразы из фильмов! Ну, сейчас посмотрим, как вы помните наши фильмы. Так, а что здесь? Здесь выпивают... Фотографируется без Дед Мороза? Вот так. Окей. Ну, давайте, так, давайте, все на экран. Смотрим. Смотрим, смотрим на экран. А вы смотрите на экран? Нет, не на экран своего телефона, туда. Чем сильнее ты добиваешься женщины, тем меньше денег остается. Тем больше она тебя тяготит. Тем больше смотрит. Хорошо. Точно. Услышим правильный ответ. Вам без нас хорошо. Молодцы. А вам без нас хорошо. О, yes. Дайте аплодисменты. Ну что за жалко, жалко. Королевство маловато. Разгуляться мне негде. А вы с какого бронепоезда будете? Я поссорюсь с соседями. А так хочется погулять. Закачу истерику. Такой правильный ответ. Кто хочется погулять. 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 Поссорюсь с соседями. Точно. Давайте поссоримся с соседями. Молодцы. Вы ссоритесь с соседями? Да. Ладно ссориться. Милиция по тебе страдает. Психиатр по тебе страдает. Ипотека по тебе страдает. Ну да. Какой правильный ответ? Ипотека по тебе страдает. Машканта. Машканта страдает. Машканта страдает. Застрадала. Ну, правильный ответ. Правильный ответ. Милиция по тебе страдает. Милиция. Милиция. Правильно. Такого и слова-то уже и нету. Семен. Давайте повторим! Вот пара стоит! Вот она пара! Идут вам! Посмотрите, как красиво пляшут! Вот, смотрите! Оба! Оба здесь! Thank you.
давайте проводим аплодисментами наших Дедушку Мороза и Снегурочку. Они к нам обязательно вернутся. Ну а сейчас мы приглашаем на сцену нашу команду Happy People. Ваши аплодисменты и танцы продолжаются! Ну что, Афуа, как праздничное настроение? Все? Это все? Ребята, как праздничное настроение? Как вам наши музыканты? Ну что, продолжаем веселиться? Поехали! Каждому по факту рядом нужен человек. Это так абсурдно, это бабочки. Каждому по факту рядом нужен человек. Это так и так, что
могу лучше всех, когда вам по факту рядом нужен человек. Это так абстрактно, это бабочка. Забежали! Необычная, просыпая наши мечты. Если сердце общежитие, мне не место, мне не видно. Если не по себе, значит не с тем, значит не там. Мы на эту вещь окно выгасим. Обратный билет, может пути, может проще все. Каждому по факту, рядом нужен человек. Но бываем так, что одинокий лучше всех. Каждому по факту, рядом нужен человек. Это так абстрактно, это бабочки. Каждому по факту, рядом нужен человек. Это так и так, что одинокий лучше всех. Каждому по факту, рядом нужен человек. Вас не слышно? Вас не слышно? Как лайф, кайф, когда ты сделал выбор сам. И по пустякам пишешь полк на глазах. Когда разжег окно, ведь для тебя это урок. Когда до ума слов. И вот и носик на губах. Перезаряжай. И не буду перестать. Но не позволяй сказать, что это ладно так. И с ним прийти. Это все.
Танцующим мы продолжаем, приглашаем на сцену Лилию под ваши бурные аплодисменты! Спокойной
сирена, первый снегопад ворвался в город. День за днем, из года в год, ускоряет время год, и вот ума над синей рекой. Еду на спешит, ночь одинокий день, и ты идешь от жизни перед ним. Танцующим, и продолжаем, приглашаем на сцену Лилию под ваши бурные аплодисменты!
Ну что, настроение? Фуа! Ручки выше! Смотри, идала, ты идешь совсем одна. Первый снег ворвался в город. День за днем, из года в год, ускоряем время год. И вот ума, мотивы и ритм. Еду на спешить, ночь одинокий день. И ты идешь от жизни вперед. Печешь мою печаль, моя любовь, моя царина.
любовь монеты. Ты из моей мечты. О, Боже, какой мужчина. Я хочу от тебя сына. И я хочу от тебя кошку. И кошка, и кошка. О, Боже, какой мужчина. Я хочу от тебя сына. И я хочу от тебя дочку. И точка, и точка.
Взбеси тебя, мой мир, ты даже с любовью на небе. Ты из моей мечты забыл. О, Боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и внучка, и внучка. О, Боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и внучка, и внучка. За тихий светлый сон. Чтобы описать мою любовь, и начать любить по мелочам. Ты как время, лечишь моей печаль, моя любовь, я царит. Женщина прекрасна, когда любима, ты волшебник, без другой планеты. Oh.
круче, чем на вода на скале, что растает жили, что горят и знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Итак, приготовились. Один.
вам шили? Есть бабам. А? Бабам. Маша Гуля. Thank you.
Ну что, еще одну на бис?